Ну что, друзья, и снова здравствуйте. Мы находимся на проспекте Энгельса, на предпоследнем этаже. Здесь уже был установлен камин, поэтому мы смонтировали вот это чудо. Это топка Defra Impulse. Она здесь именно подходила по дизайну. Здесь она невысокая по стеклу. Вот. Сейчас хотелось бы ее затопить и посмотреть, как она горит и смотрится в интерьере. Мне кажется, что будет превосходно. Это не реклама. Мы просто сейчас будем разжигать, конечно, нашими фирменными роллами, нашими фирменными спичками. Пока топка разгорается, хотелось бы поговорить непосредственно о проектах. Мы все чаще и чаще начинаем устанавливать наше отопительное оборудование, печи, камины, бани, сауны, парные, хамамы, даже барбекю-комплексы именно в городе, именно в квартирах. То есть это барбекю-комплексы на террасах, печи, камины на последних этажах. Допустим, здесь это предпоследний этаж в доме. И, соответственно, здесь уже был застройщиком подготовлен дымоход. То есть, ребят, смотрите, если мы хотим поставить камин и не предусмотрено дымохода, то мы можем это сделать на последнем этаже, то есть мы сами согласуем, сделаем проект. Если же уже есть дымоход, то мы без проблем в любом месте можем уже поставить рядышком печку, камин, то есть надо предварительно согласовать проект и посмотреть, как он будет смотреться. В данном случае он делит кухню, гостиную и зону отдыха на две разные части, то есть ее зонирует. Здесь, конечно, еще возможно было бы рассмотреть вариант с трехсторонней топкой, но по дизайн-проекту заказчиков была нужна маленькая угловая Г-образная топка. Топки Impulse — это самые простые модели линейки Defra, да? Они бывают с левым, с правым стеклом, бывают трехсторонние. Вот, соответственно, они невысокие, у них чуть проще сделана ручка, она, знаете, не такая из нержавейки, такая помпезная, но в принципе меня это не смущает. Вот небольшая топочная камера, но чем меньше топочная камера, тем лучше набираются температурные режимы, создаются конвекционные потоки, и на самом деле топка более корректно работает, и с ней более чистое стекло. Вот, что хочется сказать про конструктив. Значит, за счет того, что здесь топка Г-образная, обязательно мы сделали короб, как всегда, из силиката кальция в 2 слоя, подключились к действующему дымоходу, сварили металлокаркас из профильной трубы 40х20, обшили гипроком сапфир и оставили под отделку. Снизу, значит, ребята сделали отделку из это тонкоформатный, значит, керамогранит, называется керлит. Вот, запилили под 45 градусов, очень хорошо сделали швы двухкомпонентной эпоксидной такой затирочкой. Здесь нанесли декоративную штукатурку, сделали телевизор, он сейчас выполняет функцию картины, но вряд ли им будут пользоваться, вот, ребята, потому что они смотрят проекты. Здесь сделан функциональный дровник и место для хранения каких-то либо вещей. Ну, сейчас там лежит Sony PlayStation. Вот, сейчас топка у нас разгорится, и хотелось бы порегулировать и посмотреть, как она работает. А в целом очень интересный проект, который мне очень понравился. Топка разгорелась. Она, конечно, еще не совсем вошла в рабочий режим, потому что рабочий режим приходит после первой растопки, и эта температура больше 500 градусов. Время у нас, как обычно, ограничено. Сегодня день печника, все нас ждут в баньку. Нету, конечно, как в райсе, там вот этих завихрений, да, вот этих виртуозных, но она достаточно герметичная и очень хорошо откликается. И для топки Impulse очень приятно. То есть, вот я ввожу сейчас на максимальный режим, пошел воздух. То есть воздух поступает как через заднюю стенку, так и через колосниковую решетку снизу. Вот. Можно поставить, то есть так снизу находится колосник. Друзья, если вам нужен печка, камин, баня, сауна, парная, современный барбекю-комплекс, ну, конечно же, это к нам, в компанию Печи Горбунова, потому что самые лучшие вещи мы делаем от всей души, стараемся. И всегда приезжайте к нам в гости
наш самый лучший классный шоурум по адресу Левашова, улица Садовая, дом 12. Там мы вас ждем, там ждут лучшие наши проектные менеджеры, которые с радостью проконсультируют, придут на замеры, сделают, начертят проект в любой точке мира. Работаем пока что ограничено Российской Федерацией, но, по крайней мере, у нас часто бывают заказы в Москве, в Твери, в Новгородской, Тверской, Карельской, Архангельской, Мурманской области. То есть наша география, она расширена только вашими возможностями и нашим желанием, а желание у нас большое. Поэтому я с вами не прощаюсь, я говорю до свидания, до новых скорых встреч. Вот, ваш Александр Горбунов.